К тяжелым металлам относятся более 40 химических элементов периодической системы Менделеева. Это такие, как хром, марганец, железо, кобальт, никель, медь, цинк и другие. В огромном количестве содержатся в окружающей среде и микроскопических дозах в организме каждого из нас. Они в норме должны быть у нас у всех. Вся таблица Менделеева у нас у всех имеется на самом деле. Но данные микроэлементы, они человеку тоже необходимы, потому что они участвуют во многих биохимических реакциях, которые проходят в нас. Тяжелые металлы могут накапливаться в растениях и животных, которыми мы питаемся. Они могут попасть в наш организм с водой, воздухом, выхлопными газами, табачным дымом и с бытовой химией. Изотопы тяжелых металлов оседают на внутренних органах, вызывая различные заболевания. Я изучаю миграцию тяжелых металлов по трофической цепи почва, растения, животные. Именно в условиях криолитозона, как это у нас происходит. Да, потому что у нас пролегание многолетней мерзлоты в основном в арктической зоне плюс центральной Якутии, оно повсеместно. И как это все у нас влияет именно на человека, на живые организмы, это достаточно очень актуальная тема. Исследования проведены в Хангаласском улусе, населенных пунктах Техтюр и Нумигю. В экспедиции были собраны все необходимые материалы. Это пробы почв по ГОСТу, от этих же почв, где росли у нас, то есть на этих же почвах у нас произрастали кормовые травы, мы забрали, да, что там тоже определить тяжелые металлы. И еще в тех же местах мы собрали именно мышечную ткань крупного рогатого скота, и в органах хотели определить, мы посмотрели в печени и в почках. В результате исследований было доказано, что содержание тяжелых металлов в почвах не превышает предельной допустимой концентрации. В травах намного накапливаются всего такие микроэлементы, как медь и цинк, потому что они являются эссенциальными. И в поступление в мышечную ткань и органы крупного рогатого скота наибольшее накопление было в печени, в почках, потому что эти органы являются паренхиматозными, в них накопляемость выше всего, чем мышечной ткани, которую мы с вами, наверное, каждодневно едим. Таким образом, якутские ученые постоянно следят за состоянием окружающей среды под влиянием антропогенного воздействия. Сведения о распределении тяжелых металлов в трофической цепи имеют весьма важное значение, так как микроэлементы чаще всего рассматриваются не с химической, а с медицинской и природоохранной точек зрения.